Раніше грали на консолі, створювали клан, тепер керую дронами та виконують. План. Піда на повному ходу, мішені рвуть корму, це для матроса не хаха, -ха. матрос затонув, Це їх хо коли плазма са її, ексоген, Блексія дрон, only зі game Єдиний шанс без бою здати плаваючу зброю. На шлюпках краще живими, чим посмертно героям. Всі, хто на палубі, як м'ясо помирає першим. За ними стежать в об'єктиви пірати зі стержнем. Нептун покаже глибину зми і червоні межі. Ще чорне море то перлине, і їм і не належить. Розкажіть, що таке сімейство човнів Катран. Ми делали этот проєкт непосредственно не как одно судно Камикадзе, как все это представляют себе, с учетом того, что все технологии развиваются, мы увидели все это как группа дронов без экипажных, которые несут на себе разные типы вооружений. Такие как самолетные типы, ракетные, FPV, торпеды, пулеметы. Вот. Каждое судно выполняет свою собственную задачу. Это такие как прикрытие воздушного пространства, прикрытие морского пространства, нанесение ударов э, до цели э, на отдаленном расстоянии. Э, у нас есть типы, которые мы можем запускать до 100 километров. Э, таким образом получилось семейство котра. безэкипажные дроны разного типа и разного направления. Сколько типов зараз существует? <кхем> на публично мы представляем несколько типов а про остальное, к сожалению, вам сказать не могу. Чи правда, что э, семейство Катерив, умовно, да, оно повторяет флот э, классичный? тут вообще есть интересная история. Я думаю, что никто еще ее не знает, потому что это э, первое такое интервью. интервью. Э, чтобы вы знали, э, раскрою небольшую тайну, такая э, аллегория. Судно Катран проектировал э, конструктор, который проектировал крейсер Москву. Исходя из этого, когда он спроектировал катраны, он даже сам удивился от того, что а, получилось крейсер Москву раскинуть на разные типы. И мы двигаемся дальше, мы развиваем дальше, и будет еще много разных интересных суден разного назначения, а, которые, скажем так, децентрализованно а, позволяют а, показать мощь как большого крейсера. Теперішній Катран і Катран, який був перший, наскільки вони відрізняються один від одного? Я маю на увазі базу, так? якщо про базу говорити. Ну, базові частини постійно розвиваються. І показували публічно якісь то платформи, це говорить о що ми маємо вже якусь то нову платформу, яка заміняє предыдущую по каким-то характеристикам. Коли ми зараз говоримо взагалі про основні технічні характеристики Катрана, ну що про нього можна розповісти? Про дальність, швидкість. Най основна його візитна карточка це дальність. все таки це комплекс стратегічного дія, який дозволяє проводити операції з там, 2000 кілометрів. Публічно ми заявляємо там, 1600 публічно, але фактично. У нас есть примеры, когда мы отрабатывали до 3000 километров. Если мы говорим о тех версиях, которые мы публично показываем, ну, то у них неплохая скорость, позволяющая там, уклоняться от нанесения ударов, не позволяющая противнику легко поп попадать по ним. Если мы говорим о типах, которые мы публично не представляем, но уже много в интернете, распространяется разная информация. И де-то були зазначені в приміненні, такі як Катран-Вєн, наприклад, то там скоростні показателі до 130 км в час. Які основні загрози для катера? Ну, В принципі, вони публічно відомі, просто, можливо, є якісь речі неочевидні. Раніше це було небо, вертоліти. Потім вдалося уражити нескільки вертолетів. они перестали летать. Это уже не является угрозой на данный момент. Потом были самолеты. Наши, скажем так, побратимы с команды Магура, им удалось поразить самолеты, и самолетов стало теперь меньше. То есть с каждым, с каждым изменением вооружения, добавлением чего-то нового, разработкой, Проблем у нас становится все меньше и меньше и меньше. Единственное, что Российская Федерация на данный момент придумала, это а, применение средств подавления интернет-сигнала а, и применение неких морских FPV-дронов. Они красиво рассказали в интернете, что сейчас вот некие подразделения применяют а, FPV-дроны для поражения бэков. Сегодня ждут наши бэки, как они будут их расстреливать. Но для нас это не является угрозой, потому что... Російська Федерація не вказує на тому, що є судно, позволяючи боротися з этими типами угроз. Ви згадали про російські беки. Ви їх бачили? Ви щось про них чули? Що це за озброєння і наскільки воно може протидіяти українським бекам? Кроме того, Катран і выпустить некий металлический борт, ми нічого нового не увидели. У них есть на виставках, вони, ми контролюємо их озброение, нам интересно, конечно же, развитие. Они выпустили некие бэки, которые позволяют таранить э, наши бэки, но практического применения ни одного мы еще не увидели. Но думаю, что в ближайшее время э, на воде развернутся баталии, э, когда с двух сторон будут присутствовать бэки. Испаньола, знаете эту историю? Что э -э, Есть такой подраздел. Вот они там а, создали морскую дивизию Испаньел или что-то такое, целый канал у них там есть. Везде их СМИ пиарят. Они на себя взяли охрану морских берегов. Они показывают, как они четыре дурака плывут на лодке. Рядом летит дроны, они это показывают, как будто ну, как вот они сейчас идут бороться с Бэками, все ждут. Катранов. Ждут, ждут, катранов, Вот мы встретимся, делают этот огляды катрана, Что-то mm -hmm. такое. Якщо вони встретяться і тому подобається. Не зустрічаємося ми не тому, що ми не ходимо, а тому, що їх не так. А от, до речі, росіяни, ну противник Я впевнена, що більшість людей в Україні різницю між дронами не знає. Між Сібейби, між Магурою, Катраном, п'є інші дрони, про яких нас взагалі люди не знають. Типу, А от, противник розрізняє? дуже добре. Дуже добре. Следкует за, за данным направлением. И самое интересное, что мне было интересно провести собственный анализ. Прям взял телефон, провел собственный анализ, почитал комментарии под постами про Бэки. Вот, взял, собрал иное на количество, на топовых там каналах их. Но я вам скажу, что россияне, э, люди, говорят, а где же, говорит, наши бэки, говорит, российские, вот, вот вы показываете украинский, у нас скоро флота, говорит, не, не останется, это вот крайний комментарий, который я читал, я поулыбался, мне стало интересно, то есть это говорит о том, что э, фактично Россия не знает, как им противодействовать, вот, они следят за каждым изделием и даже э, не пытаются дискредитировать, что это какое-то плохое. А вот, властная э, катран среди э, украинских бекев, э, Девин. На одном ряду со всеми остальными. Гипер с уважением отношусь к разным командам. Э, есть команды э, группы 13, там, вы, выполняют складные задания, оставили огромный след в истории. там есть команды, которые работают от СБУ. Там команды построенные Василием Васильевичем Малюком. Тоже оставили огромный след в истории. Мы просто на одном ряду со всеми. И считаю, что это нормально, потому что сегодня мы можем все участвовать в одной операции, выполняя разные поставленные задачи для общего достижения цели. А в спільних операціях беруть участь дрони одного типу чи це всі разом можуть просто різні задачі виконувати? От, е, крайні, скажем так, е, крайні е, крайнє время нам вдалося проводити операції, нам як в Україні вдалося проводити операції, е, собрав з кожного ведомства саме е, разные типи, е, от хто в чому показал э, хорошие результаты. И проведя несколько больших операций. Это уже цене э, 10 единиц. Это а большая морская операция, где выполнялись разные задачи разными группами. И э, никто из групп не знал большого оперативного задума. Просто каждый делал свою работу, как в боксе, знаете, встал возле снаряда. И делаешь просто свою работу. Вышел на Рим, делаешь свою работу. Так и э, здесь было абсолютно. Вот. И крайняя операция, где удалось поразить э, самолеты СУ да, российского, показали эффективность нашей работы. Э, надеюсь, что самолеты теперь летать э, во время наших операций как минимум будут. мінімально. Чи Катран – це проект головного управління розвідки, чи це комерційний проект? Що стосується головного управління розвідки, на самом деле Кирилу Алексеевичу Буданову огромна благодарність за максимальну можливість участі цього проекту во многих операциях за то, что дает развиваться этому проекту в рамках того, что боевого выкрестования показывает те нюансы, которые нам нужно улучшить, которые нам нужно доработать. Поэтому Кирилл Алексеевич Буданов здесь играет неотъемлемую роль в становлении этого проекта как вооружение, украинского вооружения, потому что Катран попал и на Википедию, Катран везде, он должен развиваться вот и вклад непосредственно Михаила Федорова огромнейший вклад, в том числе э, и в Катран. Поэтому э, данные люди это не чей проект, а данные люди помогают украинскому озброению э, своей профессиональной деятельностью э, для реализации э, задуманных планов нашей страны по побіді в цій кровопролітній війні. Якщо говорити про Чорноморський легіон, розкажіть про підрозділ. Це, скажімо так, общественне образування воєнного формату. Філософія даного направлення – це люди, маючі корневу систему з побережжя Чорного моря. У нас є одесіти, у нас є і з Криму люди. То це філософія. Больше как э, позиционирование, как подразделение, само э, спецпедроздел. А у нас э, спецпризначенцы. Э, мы можем сегодня участвовать в, в боевом распоряджении э, разных департаментов сегодня в одном, завтра в другом. Вот. Но это больше философия такая. Черноморск, черноморская философия. про э, проще называем «пираты». А якщо там вертолет буде стоять, що напередодні стоять, то здум вертонок не думаю, нахуй. Можна без підтвердження, блядь. Ви кажете, що ви можете виконувати задачі там в інтересах одного департаменту, іншого, але задачі на морі це ваш пріоритет? Чи як? Задачі на морі це наш пріоритет. Направлення. Ми коли обговорювали да, операції, ви казали, що те, що виконує підрозділ, це частина великого оперативного задуму. Може бути, так. Да. Тобто можуть бути і окремі операції, які виконуються чисто підрозділом. Так, так, в рамках бойового розпорядження. На початку застосування беків основними цілями були конкретні кораблі. Великі десантні кораблі російські. Іван Хурс, прекрасно розвідувальний корабель, був уражений, да, там і низка інших спеціальних кораблів. Потім почали уражати цілі на березі. Зараз який пріоритет? Глубокий тул противник. Це операція, які дозволяють подійти з точки. борской глади и произвести удары по тылу противника. Противник сначала ожидал удары по своим кораблям, он их убрал. Дальше мы показали, что мы можем заходить в порты. Сейчас следующий этап мы идем дальше порту. Згадали про те, що інтегруються різні типи озброєння. В чому складність інтегрувати умовну турель, або не знаю, інший будь-який інший засіб на е, бек це дуже складний вопрос по цьому поводу, тому що е, море воно має свою особеність. Це соль, а е, море іметвоння це стабілізація. Е, все ці системи. и чтобы они работали достаточно отлаженно, это очень большой и сложный процесс. Даже морские пулеметы с учетом солевых соли, которая присутствует да, в море, приходится чистить раз в сутки. На обычных суднах, которые стоят в порту. Вот. Бэки, которые у нас, они же безакипажные. И наши быки могут быть на задаче до 6 суток. Поэтому э, любые воздействия соли могут вывести э, при плохих тестах, при плохой настройке, э, могут вывести из рабочего состояния любые модули, любые системы. Системи, з якими інтегруєтеся, це українські виробники, це західні виробники. І знову ж таки, от як виглядає співпраця умовний виробник? Вам каже, ми зробили бойовий модуль, і ми хочемо вам запропонувати спробувати. Що для цього потрібно, щоб це якісно спрацювало? Наскільки це складний процес? З цього питання поростають інші питання. Смотрите, міжнародні виробники производят, є уже от рішення, які дозволяють. судном э, нашего, наших типов бэков установить там э, модули, которые тестированы там на морских кораблях, катерах. Э, но есть определение э, сложности этих процессов. У нас война идет сегодня, мы воевать должны сегодня. Мы разрабатывать должны это все сегодня. А на международном уровне получить какие-то модули, получить какие-то части систем, которые могут классно интегрироваться в наши продукты, это очень сложный процесс. Это может занимать полгода, может занимать год. И здесь хотелось бы отметить неотъемлемый вклад Михаила Федорова. Реально ну, низкий поклон вот на своем молодежном энтузиазме. Он смог построить молодежные команды которые позволяют э, украинским производителям э, улучшаться в плане озброения, ну, строить свои модули, строить свои системы. То есть молодежь, которая еще вчера была айтишниками, молодежь, которая еще вчера там имела какой-то, может быть, небольшой бизнес, стартапы в этой сфере э, все ринулись в этот сектор. С помощью Минцифры, с помощью Брейвана. Э, сделала, была построена огромная площадка, которая позволяет нашей молодежи реализовываться, есть уже украинские решения, которые на международном уровне получили, скажем так, огромные овации. Там боевые модули со стабилизацией, торпеды, ракеты, FPV-дроны с искусственным интеллектом. И все это сделано руками украинцев. И вот получить это в Украине гораздо быстрее, потому что мы воюем сегодня. з-за Коли вперше Україна застосувала беки на морі. Так, це був, був, був шок для противника. Ну, вони не були готові, що таке може відбутися. Зараз вони вже добре знають, що таке беки. Як це ускладнює вашу роботу? Противник постійно розвивається. Противник постійно розвивається, і, відповідно, ми повинні йти завжди на шаг шахпірні. До интервью мы с вами говорили э, в дружеской беседе о творчестве. Вот, это творческий процесс тоже своеобразный. Всегда надо придумать то, э, к чему противник не готов. Э, это э, как осознанные шаги, так и неосознанные. Ну, мы можем что-то придумать, а давайте сделаем, там протестируем, оп, работает. А можем э, это все делать осмысленно, непосредственно разведкой, Почему противник готов? розведка построена таким образом, что заранее идя на задачу, мы понимаем, что есть у противника, чем он будет нас встречать. И уже как непосредственно творческий процесс мы группируем судно конкретно под определенную задачу. Публично люди видят уже конечный результат, но надо понимать, что любая задача это большой пласт работы от момента получения боевого распоряжения до момента а, проведения операции это розведка до разведка а, установки разного формата установки а, локаций ну, планирования боевого это огромный пласт работы который можно занимать і не один місць. Я хочу вас ще запитати про екосистему навколо беків. Що я маю на увазі? Я просто поясню на принципі НРК, коли говорять про наземні роботизовані комплекси, всі бачать машинку, яка їде і щось робить. А насправді це оператор, який керує ним, оператор, який керує дроном на горі, який за ним слідкує. Це майстерня, яка обслуговує ці дрони. Це майстерня, яка їх готує до бойового застосування, а потім обслуговує після бойового застосування. Стосовно беків, як виглядає? Ця... Ну, якщо це можна описати, яка інфраструктура потрібна навколо Бека, щоб він виконував задачу? Огромний колектив людей різного плану. Це групи розвідки, це групи, групи забезпечення, це технічні групи, це там, люди, які можуть в час. планирования и проведения операции оперативно выехать на место к БЭКу для того, чтобы устранить некие сложности, которые возникли. Бывали такие ситуации, но объективно, когда есть оперативный задум, но с учетом смены каких-то технических моментов, погодных условий или еще чего-то надо оперативно устранять на месте какие-то сложности, которые возникли, а, находясь в зоне а, поражения противника, оперативно устранить все неприятности, которые а, возникли с беками, для того, чтобы они выполнили задачу поставленную. А, потому что мы можем быть а, всего лишь частью одного большого оперативного занаружения, и мы не можем подвести здесь. А, вот если так вкратце говорить, то а, на группу 10 беков около 80 человек разного направления, которые на всем протяжении там, проведения боевой операции, которая может, как я уже повторял, там, занимать и 6, и 7 суток, просто спят, скажем так, по 5 часов работы, это 1 час спят. И постоянно находятся все в боевой готовности максимальной. От пункту управління до людей, которые на місці е спускають на воду даних устройство. Коли не відбувається бойових задач, так. що відбувається, що робить команда? Тренується, допилює човни, там типу, що робиться? Всі між бойовими розпорядженнями різні члени команди виконують різні задачі. Пілоти тренуються, естественно. Типы целей и цели у нас имеются просто выбирать то, что э, душе угодно. Скажем так. Исходя из этого, э, мы непосредственно э, проводим розвитку, проводим какие-то мероприятия по подбору ближайшей цели, по, по ближайшей работе, боевому распоряжению. Это огромный пласт работы, и он тоже занимает огромное количество времени. Техническая команда. Це отдельный тоже непосредственно план работы, которая, которая реализовывает те или иные нововведения. Вот у нас очень часто бывает такая ситуация, когда мы выходим на задачу, уже имея новые версии чего-либо. Но мы не идем на задачу с этой версией, потому что она не прошла должного тестования. Мы не можем подвести весь оперативный задум из-за того, что у нас что-то пойдет не так. Поэтому Технічська команда розробляє, тестує, реалізує всі поставлені задачі перед планом розвитку і роудмапом, скажем так, проекта Катра. Чи є машини, наприклад, які вже не використовуються, бо вони вже втратили свою актуальність? Яка, Ні. Яка... яке життя е... Ні. бека? Це такий процес, коли все время є, що доробатувати наприклад. раніше противник не вмів відключати. связь. Дальше противник научился отключать связь с бэком. Нужны были решения. Тут на помощь нам пришло практическое применение искусственного интеллекта. Вот это один, просто, один из примеров того, как развиваются бэки. Искусственный интеллект, который позволяет определить судно, определить препятствия. Мы не должны потерять судно, оно идет на боевую, оно идет в боевой миссии. Здесь включается система которая позволяет э, обо раньше это было возвращение на точку песку, на сегодняшний день раскрою небольшую тайну э, выбора нанесения ударов по выбранной цели. Самостийно. определение этой цели. Определение этой цели. Определение места поражения. Вот в этом направлении и двигается. Бэки, они будут умнее. То есть в автономности? Да, да, так. Для того, чтобы выполнять задачи? Не Вот за... ну, представьте, бэк находится от вас на отдалении полторы тысячи километров. Это дорогостоящая единица. Мы же должны эффективно использовать то вооружение, которое нам поступило. Ну, вот, исходя из этого, БЭК Самостоятельно определяет, что пропал звездок по выбранным маркерам. По выбранным маркерам, которые раньше помечались как там, желтым, красным или зеленым цветом. Как цель, гражданский объект, неопознанный объект. Вот все, что красное, БЭК в самом ближайшем месте поразит. И противник... Опирається на зв'язок, що він зможе перетинуватися зв'язком, але це вже, вже пройдений, пройдений період, ми вже на другому етапі, на шаг вперед. Це небольшой інсайдик так. Стосовно беків самих, ну наскільки вони українські. Мається на увазі по комплектуючим по озброєнню, яке використовується. Якщо можна розповісти, всі системи, присутствуючи на катерані, на на 80% є українськими. Плати камери, які встановлені на бекі, у нас на беках не йдуть. Ми не покупаємо іноземні камери, ми строїмо собственні камери. Вот все, даже камера 360 градусов, это собственное производство. То есть на 80 бок, Бэк состоит из э, украинских э, запчастей. Э, двигатель, э, двигатель, конечно, мы закупаем за границей. Двигателя, э, и какие там платы сложные, там, ну, там процессоры. Э, но цельной картинки мы не используем, максимально стараемся не использовать на иностранных выработников э и производим со собственной платы, собственной системы, все это связываем, собственные камеры, собственные корпуса, э максимально заменяя э иностранного производителя.